Всем привет! И сейчас я хочу рассказать про дыхание уджаи, для чего оно нужно, чем оно нам полезно. В ситуации, когда у нас слишком активная симпатическая нервная система, то есть бей, беги, спасайся, и никак не хочет запуститься парасимпатическая нервная система, то есть засыпай, переваривай пищу, мы не можем заснуть, или у нас какой-то спазм кашля, или астма, например, человек кашляет не по причине бактерий, а психосоматика, то тогда очень хорошо дышать дыханием уджаи. Оно успокоит и поможет заснуть, поможет успокоиться, поможет включить парасимпатическую нервную систему. Итак, как оно выглядит? Это похоже на небольшое шипение змеи, похоже на шум моря, то есть поближе к звуку. То есть мы шипим. Вы можете сделать любым удобным для вас способом, все равно дыхание с таким шипением включит постепенно эту систему, и мы замедляем, то есть замедляем наши вдохи и выдохи. Шипение внутри, вдох, шипение, выдох. Это дыхание уджаи. Используйте его, когда чувствуете повышенную нервозность, и оно поможет. Спасибо. Будьте здоровы.